Берем картошку, нарезаем напополам или на 4 половинки. Также 2 морковки берем, режем кружочками, полукружочками. Берем грибы, можно шампиньоны, можно любые, какие у вас есть. У меня сегодня лисички, попробую с лисичками. И берем 2 зубчика чеснока и тоже нарезаем. И укладываем все на противень. Противень смазываем маслом и укладываем картошку, морковку, грибы и чеснок. Вот так все уложила. Сейчас немножко солим. Смотрите на свое усмотрение. И перчим. И сверху еще сбрызгиваем немножко оливковым маслом. Можете любым растительным, у меня оливковое, поэтому я и говорю оливковое. Берем тушку курицы и вот так ее разделываем, разрезаем напополам. Затем берем с обратной стороны, где внутренности, там солим, перчим. Я еще чесноком натерла. Теперь берем сливочное масло, нарезаем вот на такие кубики. Берем зубочистки и вот делаем вот так. На зубочистку нанизываем эти кусочки масла. Вот так выглядит эта курица с зубочистками и маслом. Масло будет таять. Курицу ложим на решетку над противнью с картошкой. Это масло будет стекать, и за счет масла этого будет очень вкусная также картошка. Вот таким образом я уложила ее на решетку над картошкой. Внизу противень с картошкой. Включаю на 180 градусов на 1 час. Пока курица с картошкой готовится в духовке, приготавливаем соус. Берем 3 отварных яйца, 2 зубчика чеснока и пол лимона или лимон по желанию. Также добавим соль, перец, яйца порубим мелко и все в блендере перемешаем. И еще добавим 2 столовые ложки оливкового масла. Вот так я все порубила. Еще для остроты можно добавить или соус чили, или чили перец немножко. У меня чили перец, чтобы соус получился остреньким. Вот такой вот соус у меня получился. Очень вкусный. Чесночно такой, кисловатый. Ну, курица как раз, к мясу курицы подходит очень хорошо. Так что можете приготовить такой. А кто не хочет, тогда берите майонез, кетчуп, пожалуйста. Просто кто не хочет готовить этот соус. Но соус придает очень хороший вкус и будет очень вкусно с курицей. Ну вот такая картошечка тушеная с грибами, морковкой у меня получилась. И с нею вместе курица. Очень вкусно, аромат на всю кухню. Вот соус к ней. Так что приготавливайте. Это очень хорошее, вкусное и быстрое блюдо. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь, делитесь этим рецептом. Приглашайте друзей, гостей. Это вот и картофель, вот и мясо, пожалуйста. Так что всем хорошего просмотра. Надеюсь, вам понравится этот рецепт. Рецепт будет ниже под видео. Так что читайте, переписывайте, запоминайте. Всем пока-пока. Не курица, а красота и вкуснотища. Делайте, не пожалеете никогда. Это рецепт очень хороший. Сейчас попробуем курочку. Вот оторву крылышко. И в этот соус. Очень вкусный соус. И курица мягкая. Готовьте, не пожалеете. Очень вкусно.